В районе 18 часов поступил сигнал на 102 о том, что в районе улицы Корабелов, это у нас за ДКСО строительным, обнаружены предположительно части тела человека. Через непродолжительное время аналогичный сигнал поступил с другого места, с улицы Защука, о том, что там тоже обнаружены остатки тела. Были задержаны три человека, два мужчины. И одна женщина, значит, мужчина 56 -го, и 73 -го года рождения, и женщина 79-го года рождения, которые вот, обоснованно подозревались в причастности к совершению данного преступления. Вот, на сегодняшний день не дают показания. Вот, на сегодняшний день установлены недостающие части тела, потому что в процессе поиска были найдены два элемента туловища и ноги, не было головы и рук, которые злоумышленникам были спрятаны, закопаны в землю, вот в другом месте, отдельно от, от остальных частей тела. Значит, на сегодняшний день они не дают показания. Возбуждено производство по 115 по убийству. Злоумышленникам было, было указано место, где зарыты, была зарыта голова и, и руки вот эти, те части тела, которые давали бы возможность идентифицировать остальные остатки. Вот на сегодняшний день ведется следствие. Всем троим да, да, они все, все трое участвовали вот. и в убиении, и, и в расчленении, и в сокрытии. дальше? Ножовка уже была здесь, он уже mm -hmm. купил, принес же вместе. И так же самое я начал все это. То есть мягкие ткани? Да, да, все это. А, а кость кто я... перепиливал? Я перепиливал. Mm -hmm. Я же вот. показываю, вот, правая рука, затем, потом голова. Да,